Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Здравствуйте, дорогие братья и сестры! Антисектантская служба Западного викариатства желает вам доброго времени суток. Сегодня наш разговор будет о расколе бывшего схиархимандрита Иоанне Ефименко, Ивановская область, село Чихачево. Этот новый храм, это ваш храм. Это я уже сделал сам. И он вам принадлежит. Мне и мой личный, как частный. Значит, получается, что это как бы, ну и ваша церковь. Это уже не РПЦ. Да, это уже мой. Ну вот вас запретили в служении сейчас. Ну, запретили, но Господь не запретил. Я не подчиняюсь запрету этому. И ихнему приказу. Ну, как венчал, так и буду венчать. Как крестил, так и буду крестить. И таинство будете делать? Буду все совершать. Так от чего? А если извергнут из сана? Ну, так пусть свергают, но Господь-то не свергает. Господь дает, если бы сверг Господь смеялся, так ни один бы человек сюда бы не пришел. А так народ идет. Батюшка, ну скажите, вот смотрите, есть епархия, есть священначалие, которая образует русскую православную церковь. Ну да. Да? Но если, допустим, вот происходит так, как с вами, и вы говорите, ну и я буду сам служить в своем храме, скажет завтра еще кто-то, посмотрев на вас, потом еще кто-то. Ну да. Но это разве не раскол? Ну, Конечно, раскол. Ну да. Святое мирное житие, здравие и спасение, и во всем благое поспешение. Подашь, Господи, первосвятителю, святейшему патриарху Московскому и всея Руси, и Святой Троице Сергию Лавры, священноархимандриту Кириллу, и сохрани его на многое лето. Также мы приводим пример вербовки и СМС-оповещения о поездках в Чихачево к Иоанне Ефименко. Факт показывает то, что представители раскола, несмотря на свои неканонические настроения, все равно идут в православные храмы для того, чтобы втягивать новых людей в свои ряды. Вспомните, мы с вами уже говорили о расколах РПЦЗ и о том, что они внедряются в храмы под видом церковных работников, а также присылают своих верующих для причастия в храмах Московского патриархата, несмотря на то, что вероучение данных организаций строго это запрещает. Это говорит о том, что церковные расколы в России вербуют к себе людей, вводя их в обман, как нарушая заповедь Божию, так и закон Российской Федерации, говорящий о том, что религиозная организация должна называть свое полное название при осуществлении деятельности. Также мы приводим заключение Высшего церковного суда о лишении сана бывшего схиархимандрита Иоанне Ефименко. Важной проблемой является то, что не все верующие имеют возможность это увидеть, а также люди, пришедшие в храм за решением тяжелых проблем, и стресс, сопровождающий этот процесс, к сожалению, ослабляет бдительность людей, и когда к ним подойдут подобные СМС-вербовщики и предложат съездить к прозорливому старцу и особенно скажут, что это московский патриархат, то это может повысить доверие к ним. Также мы напоминаем о том, что участие в таинствах лишенного сана священнослужителя недопустимо. И в заключении мы хотим сказать то, что цель данного видеоролика не оскорбление представителей раскола, а лишь напоминание о том, что Господь не здравых ради пришел в этот мир, но ради больных.
И слыша это слово, церковь призывает тех, кто ушел на сторону далече, подумать, та ли это церковь, и имеет ли она благословение на осуществление своей деятельности, а также насколько каноничны действия самого схимонаха Иоанникия, так как главной целью для всех нас является приход ко Христу, а не погоня за немощью человека. Будьте благоразумны и помните слово апостола Иоанна Богослова, гласящий: «Не всякому духу верьте, но искушите, от Бога ли он», а также слово святителя Иоанна Златоуста: «Даже мученичество за раскол не имеет никакого смысла».